Всем доброго времени суток. В общем, 7 часов утра. Управляюсь на своем хозяйстве перед работой. Вот хочу вам показать, что у нас после побоя произошло. Не произошло, а последствия. У нас с пятницы на субботу произошло нападение собак. Вот сейчас все уточки такие все печальные. Индюков мы сколько? 5-6 штук индюков убрали. Из самых старших подростков у нас 3 только осталось. Уточек вчера 3 штуки убрали. Убрали на продажу хороших. Но одну мы отбраковали, потому что ходила она, в общем, все хорошо было. Не хромала, ничего. Крылышки все хорошо было. А когда мы ее... Секундочку. А когда мы ее общипали, а она, оказывается, вся покусанная, спина покусанная, шея проколота. В общем, оставили ее себе. Сейчас вам покажу моих уточек и буду рассказывать о них. Так, секундочку. Сейчас не знаю, как правильно повернуть. Так, вот голубые, они до сих пор все мокрые. Коричневые самые, конечно, такие у меня сухие получились. И самые вроде бы как не потрепанные на вид. Ну, одного нашего я ранее снимала вам, Нео, его не существует, его украли. То есть у меня еще был молодняк, то есть я не знаю, сколько мне его, туточка идет, хромает, вот с белой головой, это молодняк тоже. Белых мы отсадили, слава богу, белые, голубые все на месте. Вот мой петушок, амирауканчик, все нормально, белого пришлось убрать. И где моя курочка зашла, только что выходила, амираукан черная. Зашла тоже с ними, вроде бы все хорошо, но голубой прям трусится, мне их так жалко. Мы их сегодня уже разделим сюда, в этот загончик у нас будет 3 индюка. И голубые уже поделим их, откроем им окошечко. Индюки туда, конечно, не пройдут, а уточки молоденькие пройдут. Ну, я даже не знаю, что из этого получится. Мы их настелили им опилок, закрываем на ночь. Ну, не знаю, собаки пока не приходят. Ну, непонятно. Калитки вчера целый день ремонтировали. Надо, может, максимум в среду, но голубая хромает тоже, самочка. Пострадали все самочки. Молодняк, индюшата, все нормально. Сейчас пойду вам других покажу. Вот мои уточки белые. Тяжелая линия. Переселили их до амирауканчи. Ой, господи, до фаверольчиков. Вот мой должен был на племя. Самец хромал. Сейчас он вообще почти не ходит. Смотрите, не знаю. Придется на выходных его забивать. Самое интересное, что фавероль, петушок мой, вывел всех курей с закрытой загородки. Вот загородка полностью закрыта ихняя. Он их вывел на улицу. Каким образом, я не знаю, но все куры были с ним на улице впереди дома. Он их в темноте увел куда-то. И каким-то образом, не знаю, просто. Там в сарайчике оставалось вообще буквально 2 курочки. Сейчас я хочу зайти. Ой, господи, мне так мускуса жалко. А, у меня индюки еще закрыты. Сейчас я открою. Вот смотрите, хочу вам показать эту дверь. Она была вырвата в другую сторону. То есть она открывается на меня. То есть щеколда вот, одна, крючок. И вот эти навесы все были вывернуты в ту сторону. То есть собаки тянули их туда. А вот вижу, муж, смотрите, муж проволокой подвязал и набил пока реечку. То есть они там дырку сделали. И за дырку как-то, наверное, за деревяшку вот эту, наверное, вытягивали. Ой, да. Сила. Индюшка с индюшатами вообще 2 дня почти не выходила на улицу. На 5 минут выйдет и пряталась. Ну, сейчас пойдем до индюков еще сходим.